Народ, подскажите, пожалуйста, такая ситуация сейчас при повороте до упора руля гидроусилителя или при включении компрессора по холодной начинает посвистывать в районе ремня. Я полил сверху на ремень обычной воды, резко звук ушел. Я думаю, это или натяжитель ремня генератора, или сам ремень. Но дело в том, что я это менял полгода назад, и натяжитель, и ремень. Вот, скажите, пожалуйста, что мне можно сделать, чтобы не покупать заново новый ремень и новый натяжитель, чтобы этот свист при большей нагрузке двигателя ушел, чтобы он не появлялся. Может быть, у меня послаблен сам натяжитель, или может быть бракованный натяжитель, там пружина слабенькая, и нам хуже натягивает сам ремень. Кто с этим сталкивался, потому что недавно это приобрел, поставил, а звук появляется именно на повышенной нагрузке двигателя. Спасибо.